Привет всем! Меня зовут Евгений, и вы снова на канале ТМ Женатан. Друзья, в своих комментариях вы очень часто просили меня сделать обзор моей самодельной дробилки для винограда с гребнеотделителем. Ну и сегодня я начинаю новый сезон виноделия. У меня есть вот 6 ящичков отличного синего винограда. И попутно, пользуясь случаем, я расскажу о том, как устроено и какой принцип действия у данной дробилки с гребнеотделителем. Основным рабочим органом данной дробилки являются два валика, сделанных из полиамида, в которых профрезерованы вот такие вот углубления. Причем вершина между двумя углублениями на одном валике четко попадает в центр углубления на втором. Таким образом у нас получается раздавливание ягоды, но между данными валами имеется зазор, который нам гарантирует целостность косточки винограда. Данные валики закреплены на металлических валах, которые в свою очередь в качестве опор имеют закрытые подшипники с этой стороны. И с обратной стороны тоже у нас имеются подшипники качения. На эти же валы также напрессованы две шестерни. И на одном валу размещена приводная рукоятка, которая позаимствована от обычного велосипеда. Также здесь использована велосипедная цепь и маленькая звездочка, которая приводит в действие второй вал, о котором я расскажу чуть позже. Бункер сделан из листовой нержавеющей стали, прикреплен болтами к основанию, а сами валики размещены в корпусе, который тоже является сборной конструкцией, сделан из листа нержавеющей стали толщиной 3 мм. Тут же размещены и посадочные места подшипников, которые тоже сделаны из пластика. Сама конструкция дробилки сделана из профильной трубы 20 на 20. С полдюймовой трубы сделаны ножки. С обратной стороны, как я уже сказал, тоже два закрытых шарика подшипника, которые являются опорами для валов с валиками. Корпуса тоже сделаны из пластика. И в конце закреплена опора вала с лопастями. Опора тоже на подшипнике. Подшипники закрытые. Ну, по крайней мере, уже 3 года служат. И нигде ничего не ржавеет и не закисает. Верхняя крышка сделана съемная. Для удобства обслуживания гребнедробилки. Мойки после дробления винограда. Сейчас я ее сниму. Она съемная. И мы получаем доступ к нашему решету и валу с лопастями. Лопасти на валу приварены по спирали, то есть каждая как бы подгоняет следующую. И таким образом получается гребненожка постепенно передвигается по поддону и в конечном итоге через это отверстие вываливается в подходящую емкость. Все сделано из нержавеющей стали. При дроблении ягод получается у нас раздавливание ягоды вот этими валиками. Ягоды проваливаются в данное корыто или поддон с отверстиями. Отверстие диаметром 18 мм. Получается, ягода проваливается раздавленная, а гребненожка посредством вот этих лопастей выбрасывается в любую подходящую емкость, которую мы ставим вот здесь. Я использую плетеную корзину для таких целей. И таким образом идет процесс переработки винограда. Снизу вот такие два листа, профлиста, для того, чтобы ягода попадала четко в нашу емкость. И уже передавленное сусло я потом загружаю в емкость для брожения.
Вот, в принципе, какой простой механизм и устройство данной дробилки с гребнеотделителем. Друзья, дробилка готова к работе. Я ее предварительно хорошенько вымыл после длительного перерыва. И сейчас буду на ней перерабатывать синий виноград для будущего красного сухого вина. Попутно покажу вам принцип действия данного агрегата. Бункер, в принципе, объемом, наверное, литров 15, может чуть больше. И его вполне хватает на один ящичек винограда. Перебираем наш виноград на предмет наличия листьев, веточек, гнилых и порченных ягод. Все, виноград засыпан. Можно начинать переработку. Если вы делаете вина литров 20-30 в год, с такой дробилкой, возможно, не стоит и заморачиваться. Но у меня иногда бывает, надо переработать за вечер 150-200 кг винограда. Поэтому я сделал вот такую самодельную дробилку с гребнеотделителем. После переработки винограда на выходе я получаю 100% раздавленную ягоду и абсолютно целую виноградную косточку. Наше будущее вино не получит у нас ни травянистого привкуса от гребненожки, ни горечи от раздавленной виноградной косточки. Я закончил дробление винограда для будущего красного вина. Весь процесс занял у меня максимум 10 минут. Если бы я давил эти 6 ящиков винограда вручную, времени ушло бы значительно больше. Итак, подведем небольшой итог. Для того, чтобы сделать такую дробилку с гребнеотделителем, нам понадобится непосредственно валики, которые мы будем давить виноград. Их можно позаимствовать от старой советской стиральной машины. Там была такая функция отжима. Были два прорезиненных валика. Их можно использовать. Или же заказать у токаря. Или купить готовые. Но без этого никуда. Потом можно использовать подшипники, как в моем варианте, или же использовать какие-нибудь направляющие, сделанные из полиамида или же пластика. Это будет не намного менее долговечно, а тоже будет работать. Вал, который нужно сделать обязательно из нержавеющего материала. И лопасти, также из нержавеющего материала, так как виноград при раздавливании является собой кислотную среду, поэтому обычное железо будет очень сильно окисляться и ржаветь. Для бункера мы можем использовать или пластик, или лист нержавейки толщиной от 0,5 мм до мм. Для корпуса валиков я использовал, как уже сказал, нержавеющую пластину толщиной 3 мм и размером 13 сантиметров высотой, 20 сантиметров длиной. То есть суммарно у меня пошло 80 сантиметров пластины шириной 13 сантиметров. В ней были сделаны отверстия под посадочные места подшипников. Также нам понадобится две шестерни приводные, которые будут направлять наши рабочие валики. Причем двигаться они будут друг к другу. Шестерня от велосипеда, большая и маленькая, цепь также велосипедная и 6 подшипников 180-305 или любых других
То есть главное, чтобы они были закрытые и в них не попадал сок винограда и вода, которой мы будем мыть нашу дробилку. На раму можно использовать профильную трубу, можно использовать трубу круглого сечения. То есть какой материал у вас будет под рукой, тот и используйте. И размеры, друзья, я не буду здесь приводить точные размеры. В принципе, они никому не нужны. Вы делаете аппарат под себя. Я придерживаюсь того принципа, что любой, так сказать, изобретатель, он делает любое устройство для себя и использует размеры, которые ему больше нравятся. Бункер у меня 20 на 20 сантиметров. Внизу 40 на 40 вверху. Этого объема, в принципе, вполне хватает для переработки одного ящика винограда. Размер самой дробилки 80 сантиметров длиной. То есть у меня пошло на нее 7 метров профильной трубы 20 на 20 и 4 метра полдюймовой трубы для ножек. Вот, в принципе, и вся конструкция. Конструкция очень простая. Немножко нужно использовать фантазии, немножко прикласть рук, и у вас все получится. Кому понравилось видео, ставьте лайки, делитесь видео с друзьями и подписывайтесь на канал. До новых встреч!